Друзья, я высушила феном работу. Мы можем продолжить. Дальше нам нужно будет написать лодочку. И для этого нам понадобится каллиграфическая кисть и кисть-лайнер. Я использую каллиграфические кисти для создания больше экспрессивности в работе. Ее кончик очень тонкий, и поэтому более подвижный, и линия получается живая. Это самая дешевая кисть, у нее даже нет фирмы. Покупала ее в художественном магазине моего города. Итак, начинаем замешивать темный цвет для лодочки. Тут есть и бордовый, серая пейна у меня, или это может быть у вас индиго. Немного оранжевого, чтобы приглушить цвет. И начнем. Смелыми движениями пишем. Должен чувствоваться в этом всем характер, смелость. Не дрожащая рука и неуверенность, а рука художника, которая уверенно пишет красивую живую линию. Действуем от силуэта. Лодочка на фоне всего этого смотрится контрастно. Нам не нужно выписывать все, что происходит внутри этой лодочки. Главное поймать ее силуэт, зафиксировать в виде заливки, а внутри мы добавим немного информации чуть позже. Вот смотрите, здесь я вижу эти досочки, я хочу их оставить в качестве информации. Все остальное, эти ребра жесткости у лодки, я пока показывать не хочу. Возможно, чуть позже мы это сделаем с помощью белой гуаши поверх. Досочки эти я покажу вокруг. Все это делаю с учетом перспективы, ведь мы видим, да, лодочка почти в центральной перспективе, но не совсем, не очень, конечно. Простой ракурс, для новичков особенно, для понимания. Если вы не понимаете, постарайтесь скопировать, но лучше смотрите небольшой урок про перспективу. Ну и постарайтесь воспроизвести этот характер лодки. Там, где мозг не понимает, часто я, например, не знаю всех названий снастей, которые есть в лодках, в яхтах. Изучу обязательно этот вопрос. Тогда просто достаточно посмотреть внимательно на референс и постараться скопировать эти пятна. Так, ну вот мы дошли до задней части лодки. Можно добавить туда немного бирюзового уже оттенка. Пишем. Можно дополнительно вкраплять какие-то по сырой заливке. Здесь вот под скамеечками темные пятна, прямо по сырому. Добавим информации. Продолжаем. Здесь вот эту границу мы покажем, наверное, чуть позже. Можно ее было оставить, вот тут я оставлю. Здесь я ее потом добавлю. Наверное, надо было оставить, ну, все это под контролем у нас. Не сейчас, так потом мы это исправим.
Вот это движение показываем также. Можно прямо по сырому, потому что тут тень. В тени мы плохо различаем, что там происходит. Силуэтом действуем. Можно сразу же выполнить тень. Так мы и поступим, я думаю. Помешиваем темный цвет, если у вас он кончился. И прямо сразу же, не дожидаясь высыхания, пишем эту темную часть под лодкой. Оно будет немножко выплывать на лодку, заезжать. Я и хочу добиться такого эффекта. Можно взять кисть потолще и прямо вот так смело повести эту тень вниз. Снова подчеркну под лодочкой. И мы хотим все-таки показать отражение, поэтому можно немножко его размыть. Взяв чистую кисть, я ее помыла и вот рядышком просто провела, чтобы эта заливка пошла на мокрую бумагу расползаться. Таким образом мы соединили с мокрой бумагой, вернее, с помощью вот этой вот заливки водой рядышком мы соединили сухую бумагу и нашу влажную заливку. Как-то так. Угу. Здесь можно вот тут более точно показать. Также можно смочить тихонечко и вот здесь чистой кистью сейчас немножко подсохнет, мы пока сделаем, чтобы это было не видно. Показать отражение от весла. Еще раз. Не будем сильно мучить, оставим так. Где-то здесь еще хочется добавить информации. Продолжаем. Мы уже на финишной прямой с вами. Не показала я вот эти уключены. Сейчас покажем.
Также можно показать красивый вот этот тросик тонкой легкой линией. Пусть эта линия будет живая, не как по линейке. Это будет еще лучше, интереснее смотреться. Давайте немножко добавим деталей на дальнем плане. Там, например, есть силуэты лодочек. Хотя вот здесь вот мне хочется показать еще границу между небом и водой. Немножко тут доделать. Намешиваю сиреневый цвет, легкий. И очень деликатно над линией горизонта показываю вот эту полосу розовую, как на референсе. Если не уверены, можете этого не делать, конечно же. Показала эту полосу и тут же начинаю размывать ее чистой водой. Просто беру и кистью с водой вот так прохожу. С этой стороны можно это делать, можно не делать. Не уверена, что у меня высохли вот эти уключены. Очень аккуратно тут действую. Продолжаю показывать границу эту. Мне кажется, ее стоит показать, она очень выразительно смотрится. Продолжу здесь. Там она более сиреневая, чуть более бордовый, чем хотела, я сделала. Размываем. Успеваем это сделать. Вот так. Изначально хотела сделать мягкую линию горизонта, но здесь работа получается более графичная в процессе, и я решила, что как еще одно выразительное средство, вот эта вот четкая линия горизонта будет здесь работать. Снова высушиваем работу и добавляем сейчас небольшие детали, будем завершать. Итак, работу я высушила. Сейчас давайте доделаем небольшие детальки, которые добавят жизни в работу. И будем завершать. Очень красиво смотрятся кораблики, силуэты на дальнем плане. Также кистью лайнером выполняем их силуэты. Очень деликатно, ненавязчиво. Сбоку такие прекрасные у нас тут конструкции, очень живописные. Как раз кисть лайнер отлично подойдет для этих целей. Я вижу какой-то бирюзовый цвет, как основной цвет этого домика. Можно его намешать. Конечно, он должен быть такой темненький, потому что это все в тени. Там внутри что-то темное у нас есть. Такие линии живые. Мы пытаемся понять, что это за конструкция.
на чем она держится. Пытаемся повторить силуэт, характер, передать его. Если вы разберетесь с каждой вот этой подпоркой, это будет вообще просто прекрасно. Но если вы не понимаете смысл всего этого, просто постарайтесь это передать как красивое пятно на дальнем плане. Делать линии тоньше. Живенько так. Тут есть какая-то горизонтальная линия. Мне, честно говоря, выполнять ее не хочется. Я так понимаю, что это такая небольшая отмель, на которой это все расположено. Можно это показать. Размыть. Также чистой кистью я хочу сделать тень. Смачиваю. Пока это пусть постоит. Мне нужно еще показать тут лодочки. Островки лодочек такие. Размываю. Добавляем там магу и добавляем тут мачточек. Вот такие маленькие графические элементы добавляют в работу информации. Становится сразу интереснее, как там, как раз заживее. Там еще вдали такой домик. Можно это пятно здесь тоже добавить. Теперь, пока не высохло, с помощью такой вот тонкой кисти я хочу показать отражение. Возможно, оно уже и высохло. Сейчас проверим. От домиков. Таким образом, просто вот горизонтальными штришками, вернее вертикальными штришками показываем отражение. Там где-то не нужно, убираем. Детские игрушки попадаются мне под ноги. Забавно получилось. Итак, последние штрихи я добавлю белил. А, вот еще забыла здесь сделать эти скамеечки чуть более такие спокойнее. Ультрамарином тут покрою. Прямо заливкой поверх вот этого. Вот таким образом. Таким образом. Так. Беру снова лайнер, белую краску и дорабатываю там, где мне хочется. Вот здесь вот хочется эту линию показать. Ну, не чисто белым, а таким, вот если посмотреть на референс, он даже розоватый.
Хотите, можете вот эти тоже показать линии внутри лодки. Главное тут не перестараться. Тут тоже мне хочется немножко показать форму. Как-то так. То есть, я думаю, можно ставить подпись. Думаю, вот этот угол отлично подойдет. Ставлю белой гуашью, чтобы было контрастно. Друзья, если у вас какие-то вопросы, задавайте их обязательно. Постараюсь на все ответить. Надеюсь, вам урок был полезен.